Доброго вам воскресного дня, дорогие во Христе братья и сестры. Сегодня мы попытаемся с вами немного поговорить о важной, актуальной проблеме современности, как так называемых гражданских браках. Это, можно сказать, ну, не то что ли модная тенденция, а с точки зрения религии настоящая беда современности. Под гражданскими браками в наше время подразумевается, когда молодые люди просто без никаких обязательств, без регистрации в ЗАГСе, я уже не говорю о венчании, просто живут друг с другом. И сейчас это довольно частое явление. Это пропагандируется, под якобы тем предлогом, что вот нужно вначале присмотреться друг к другу, подходим ли мы совместимы ли мы, как говорится, в половой области, и когда мы уже проверим наши чувства, мы уже всегда успеем расписаться. А роспись это ничего не значит, главное, что мы любим друг друга, главное, что нам друг с другом хорошо, а печать в паспорте мы всегда успеем поставить. Многие люди и не желают венчаться говоря, что а вдруг наша жизнь не сложится, вдруг мы разведемся, а это будет большим грехом. А то, что человек долгие годы живет в блуде, не расписан, получается, что он грехом и не считает. И вот немножко об этих лукавых мыслях мы с вами сейчас порассуждаем. Начнем, дорогие братья и сестры, мы с интересной статистики, которая довольно часто сейчас проводится. По социологическим опросам, вы когда спрашивали вот у женщин, которые таким образом ну, ведут свою жизнь, а вот готовы ли вы сейчас пойти и расписаться ну, с вашим сожителем, так сказать, или возлюбленным. 90% женщин сказали, что да, я готова. А когда спрашивали у мужчин, то 80% мужчин сказали, что нет, они еще не готовы. То есть вывод напрашивается сам по себе. К сожалению, когда мы говорим о сожительстве, так правильно называть, так называемые гражданские браки, то э, приходит на ум мысли, что это никакая не любовь а это просто использование друг в друга в личных целях. Будем помнить слова апостола Павла, которые он говорил в послании к Коринфянам, что «любовь не ищет своего». То есть по своей сути, дорогие братья и сестры, любовь, она жертвенна. И человек, который создает семью, он изначально должен очень ответственно подходить к этому делу и понимать, что в семье он должен часть себя отдавать. А когда человек не желает вступать в законные супружеские отношения, то здесь можно уже задуматься о серьезности этого чувства. Скорее всего, дорогие братья и сестры, те люди, которые просто сожительствуют друг с другом, у них и нету как таковой любви друг к другу. Не нужно чувство влюбленности путать с чувством любви. Потому что любовь ⁇ это в первую очередь величайшее уважение, ответственность, это желание быть вместе. Недаром по учению церкви муж и жена ⁇ это одна плоть, это одно целое. Если молодые люди реально любят друг друга, то их неестественное желание ⁇ чем ближе в этом мире друг с другом соединиться а это можно сделать, распишавшись в ЗАГСе, когда официальное государство, общество признает этих людей супругами и повенчавшись в церкви, когда они связывают уже свои сердца и перед престолом Божиим. А если человек отказывается это делать, то значит он не готов брать ответственность. И, скорее всего, речь идет просто о приспособлении, о просто неких э, незаконных связях без никаких обязательств. И мы знаем, что ведь нередки такие случаи, когда в результате какого-то или несчастного случая, да, или в результате естественной смерти кого-либо из так называемых горе супругов, потом появляются интересные юридические моменты. Да. Вот был такой случай, когда люди 30 лет прожили так называемым гражданским браком. Умер дедушка. Этот, да, и бабушку выселили из дома, потому что квартира дом был оформлен на этого мужчину, да, на усопшего. А бабушка, хотя 30 лет с ним прожила, никаких прав на это не имела. Но это еще пол беды. Здесь, дорогие братья и сестры, несмотря ни на что, мы видим, что несмотря на проверку чувств вроде бы число разводов не становится меньшим. Оно наоборот все больше и больше увеличивается. Здесь нам нужно затронуть такую очень важную тему, почему же в церкви э, так важно э, соблюдение нравственной чистоты и целомудрия именно до брака. Почему молодым людям, да, парню и девушке, религия рекомендует воздержаться от половых связей до того, как они станут законными супругами. Это не просто народный фольклор или бабушкины сказки. Здесь одно из, есть очень важное обстоятельство. Вот эти чистые отношения помогают молодым людям как раз-таки трезво взглянуть друг на друга, рассмотреть, подходят ли они друг к другу. Подходят ли они в первую очередь душевно, родственны ли их души, общие ли у них взгляды. Это помогает им лучше как раз-таки друг друга узнать, когда их отношения чистые, когда они не замутнены, так сказать, игранием гормонов и буйством страстей. Потому что, знаете, это как вот... Ну, э, э, когда мы приезжаем купаться в речке, да, когда постоянно, как говорится, воду мутить, так она мутная, и там ничего дна не видно. А когда это, вода успокоится, песок осадят, и уже видно, что делается на дне. Можно некое представление составить о чистоте воды, о подводном рельефе и так далее. И вот также и здесь. Ну вот один типичный случай: да, была беседа с одной женщиной, да, три года в браке. Перед этим семь лет жили с так называемым супругом, гражданским браком брак на грани развода по причине пьянства мужа. Да. Я спрашиваю эту молодую женщину, что послушайте, ну а зачем же вы за него замуж выходили? Ведь э, он раньше у вас тоже наверняка бы пивал? Да, было. А в чем причина? Ну, вот, э, раньше вроде бы не так сильно пил, ну, а оказалось, что просто-напросто э, вот эта женщина, да, как бы под воздействием вот этих вот бурно играющих гормонов и нахлынувшего сексуального влечения и не расслабилась посмотрела вот эту болезнь у своего супруга, особенность его характера, негативные отношения к родителям, и потом все это выплыло, когда началась реальная семейная жизнь. И поэтому, дорогие братья и сестры, мы видим, что хранение действенности, чистоты это не просто пустые слова, это очень важное качество для того, чтобы человек правильно ориентировался в мире, для того, чтобы не сбылась пословица, что любовь зла, полюбишь, ну и. И так далее. Да? Вот. И поэтому здесь, как раз-таки, видите, церковь ни в коем случае не является врагом семейных отношений. Но церковь призывает, чтобы человек не злоупотреблял этим великим даром любви, этим великим таинством единения супругов. И все хорошо в свое время. Ведь, как было все-таки раньше в старину, Вначале люди встречались, да, потом первое, это сказать, уже свидание, да, первые робкие поцелуи, да, прогулки, затем уже признание любви, затем, как положено, уже свадьба, первая брачная ночь, рождение деток и так далее. Сейчас у нас часто получается по-другому. Да? Первое встреч... свидание превращается в первую брачную ночь, Затем беременность, затем свадьба, а через несколько месяцев или лет развод. То есть все-таки недаром вот этот накопившийся житейский опыт, он тоже духовен, это тоже большая мудрость, и его нужно придерживаться. Если человек желает создать настоящую крепкую семью, то необходимо и обратиться к христианским духовным корням. И не нужно бояться, что посчитают меня белой вороной, что не современной я буду, не модным я буду. Нет, человек найдет свою половинку, Бог ему пошлет. Да? Вот как пчела ищет мед в цветках, так и молодым людям необходимо в добром обществе искать себе супругов. Ну а если супругов искать, как говорится, как муха, садясь на все подряд, то, к сожалению, как говорится, такого и найдешь. И потом э, нечего будет пенять, что жизнь не удалась, потому что сами мы в этом виноваты. Поэтому, дорогие братья и сестры, все-таки вот задумаемся, да, постараемся, вот, э, кто в молодом возрасте, не делать поспешных выводов, а э, родителей я призываю порекомендовать своим детям э, не просто так говорится, безответственно относиться к другим людям, особенно противоположного пола, а с огромным вниманием следить за своим нравственным, духовным здоровьем, и это поможет создавать нам хорошие, крепкие семьи. Всем вам я желаю Божьей помощи и ангела-хранителя.